Ну давай, смелей. Вы знаете, мы даже летом вот ездили на юг. Управлял, давай. Давай. Ну ты вот на этих. Ну давай, смелей. Там ты ростом маловато. Но он мне разрешит позменить. Батюшка, Звони. разрешили, ну Батюшка тебе разрешит. разрешают сейчас. Давай. Давай скорей. Ну давай, давай, давай. Попробуй один, другой. Ну давай.